Привет, мама с папой. Привет. Короче, мы гуляли с Пашей сегодня, все хорошо. И тут я нашел какую-то крутую футболку, она вот мне очень понравилась, я купил. Смотрите, невидимка. Это футболка невидимка, вот Паша, отодвинься. То есть просто вот невидимка. Сейчас меня не будет видно. Вот смотрите, оп. Прикольно. Вот Паша тоже может пропасть. Смотрите, оп. И смотрите, оп. И реально мы можем так пропадать. Ладно, пока-пока. Пока, люблю.